Да, ну, в общем, базовые тезисы, которые сегодня были высказаны мной, касаются того, что претензии Российской Федерации на арктические территории базируются на притязании, на принадлежность хребта Менделеева и хребта к континентальному шельфу, а точнее, на обосновании континентального происхождения этих двух географических объектов. Хотела донести до нашего участника клуба то, что Канада претендует на территории Северного Западного пролива, на остров Ханс и на хлеб Ломоносова. основные претензии и споры у него с такими международными актерами, как Российская Федерация, Дания и США. Тем, как мои доклады были территориальные претензии, Норвегии а и в Арктике. Из этого доклада мы можем узнать тот факт, что несмотря на нормы международного права, согласно которым территориальные претензии стран в этом регионе не должны составлять более 200 морских миль от их границы побережья, мы видим, что ситуация с Норвегией складывается немного по-другому. Соответственно вместо 400 тысяч квадратных километров, на которые должна, по идее, Норвегия оказывать свое воздействие, Норвегия оказывает воздействие на 746 тысяч квадратных километров, что говорит о довольно-таки значительных территориальных претензиях Норвегии в этом регионе. Кроме того, проследив историю и территориальных претензий Норвегии, мы видим довольно-таки натянутые отношения между Норвегией и Россией, которые вот буквально в 2009-2010 году стали несколько заложиться. Спасибо за внимание была позиция ЕС в арктическом споре. Говоря об этом вопросе, следует сказать, что 20 ноября 2008 года было принято коммюнике, который называется Европейский союз арктический регион, в котором заложены основные цели Европейского союза на данной территории. Что еще можно добавить? Добавить нужно в первую очередь то, что Дания является членом Европейского союза, а также прямым участником спора по Арктике позиция Дании э, обусловлена тем, что э, Дания претендует на размежевание Арктики по Срединной линии, и, и, естественно, если это будет сделано, то Северный полюс подойдет э, к Дании. Но Данию беспокоит вопрос э, независимости Гренландии, которая, э, которая, которая может э, произойти. Э, также Дания обуславливает э, э, говорит о том, что Хребет Ломоносова это является продолжением Бринландии. и у Дании есть спор с Великобританией относительно скалы Ракал в Норвежском море и спор за остров Ханс с Канадой. И все свои тезисы Дания должна подтвердить до 2014 года, зачем мы будем очень очень наблюдательно смотреть. И, и есть позиции ЕС, в первую очередь нужно сказать, что э, рассмотрено с, э, э, с экологической точки зрения в коммунике, которая была подписана в 2008 году, э, но э, прямые интересы в Арктике ЕС, естественно, обусловлены энергетическими ресурсами данного региона, о чем не упоминается э, в коммюнике. А также ЕС планирует получить статус наблюдателя в арктическом свете и далее развивать северное измерение, по которому сотрудничает с северными странами, выкидывая в данном сотрудничестве Канаду в США из по арктическим вопросам. Всем